Мы трибют-бэнд на Металлику, кавер Вот занимаемся тем, что переигрываем чужую музыку, грубо говоря. <laughs> Но мы делаем это с душой и качественно. В то выступает гурт, скриминг, первый аппетитный прибьют в Украине легендарному гурту Металликом, хлопцам, девушкам, два песни имеют, аппетит права на выкинать песен этого гурта. Ну, мы получили официальный документ, с э, которым разрешает нам играть песни Металлики от Universal Music, от представительства Universal Music в Украине. То, где угодно, хоть в пабе, хоть дома, хоть у друзей дома, хоть в России, Хочу. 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 Я да. Це Я это не поняла, а просто все, я все Ну, конечно, да, имеет значение э, уровень исполнения. Вот. То есть э, все должно Но, быть. Не, на... не знакомы с нашим материалом, знакомы с тем, как мы играем. Ну, не мы... с нашим материалом, а с металликой. мы исполняем металлику, да. Да, да, да. Они нашли нас в интернете. Это интересно, потому что мало кто у нас на самом деле официальные права. Два гурты я еще знаю. Две группы это ASDS и Blood Brothers. Плюс Нирмейдин и A C Сейчас Начиналось собираемся в Беларусь. Начиналось все с не просто с Киева, а с университетов, да, Нет, школ, наверное, и, со школы. да, со школы еще начиналось. Но потом со временем это дело мы переросли, перебрались в клубы. Но сейчас вообще ездим по стране. У ну, своем эти музыканты имеют разные я бы занимался долгое время. Сейчас периодически продолжаю заниматься. В зал хожу, наслаждаюсь жизнью по-всякому. Ну, с другом работаем вместе в одном учреждении, как это правильно назвать. Но это в свободное время. В свободное, скажем, от группы время. Я могу прийти, мы с другом там занимаемся своими вещами. And yeah, most times you can't hear him talk. Other times you can't feel the same old cliches Is it warm? Мы не, не только с, вот, играем э, чужую музыку, скажем так, да, металлику. Мы планируем писать свои песни, и для того, чтобы написать что-то действительно стоящее, не похожее на другое, нужно слушать абсолютно разную музыку. Поэтому, ну, понятное дело, что есть э, там, музыка, которая нравится больше, есть, которая нравится меньше, но надо учитывать все, брать лучшее из того, что ты слышишь, и как-то комбинировать. Для того, чтобы расширять мировоззрение людей, потому что очень грустно, когда три концерта Винника проходят в театре. Очень грустно, когда ты знакомишься с девушкой, она говорит, если бы меня на лепсы пригласил, я бы с тобой сходила в кино. И я благодарен Сергею, что как будто, ну, что он поддерживает эту идею. Ну, не вистачає рок концертів у нашому місті, проте за останній час музична молодь Житомира не сумувала. Організатори, як можуть, намагаються зробити дозвілля молоді веселим, культурним та не попсовим. Якщо проводять концерти, то в основному це все попс-культура. Звісно, року практично немає, що до цього в Житомирі ще не виступала такого класу група. Но, в принципі, ожидания оправдались, то есть люди пришли и смотря на их реакцию, понимают, что не ошибся, то есть действительно музыканты играют на очень высоком уровне. Андеграунд не ту софтик выявляется не так уже и просто. Как угодить Житомирской публике? Я думаю, что все знают. И, наверное, сегодняшние музыканты тоже, наверное, говорили об этом или скажут еще, что Житомирская публика это специфическая публика. Сегодня дождь очень плохо то, что дождь, завтра солнце, очень плохо, то, что жарко. Угодить очень сложно. Если отталкиваться по отношению к Житомиру, то да, да, именно так я себе представлял. Конечно, если там поехать где-то в Киев на концерт, в Харьков, там, не знаю, в Одессу, конечно, может быть, это было бы как-то по-другому, но как для Житомира, да, именно такое представление было, и именно так оно и происходит. Окрім того, что хлопці з гурту Скриминг гідно виступили в нашему місті, популярність гурту Металлика зіграла на обоє роль. Конечно, это один из направлений, на которых прошло перестроечное мое детство. То есть одно направление было Металлика, второе Гранж, такие представители, как Нирвана Перлжен и Элисон вот, Чейнс и Саундгаден. Вот, поэтому мне очень приятно, что молодежь, можно сказать, по сравнению с моим возрастом, ребята на 10 а то и на 15 лет моложе, они играют в один, ну один в один, конечно, им не хватает немножко хрипотцы, конечно, в голосе. Те, усе життя грати не свої композиції, хлопці не збираються. Так, да, менеджер у нас є кліп. зняти хатім, звісно. Для того, щоб сняти кліп, щоб Але щось було, Пісня, на яку зняти кліп. Можна так просто не мій кліп зняти. Ну поки так, що. перший офіційний триб'ют бенд в Україні та СНД Скримінг зіграли без віч хотів гурту Металіка. гурт скримінг спеціально для програми. Ранок на каналі Житомир. Дякую.